Чарли Чаплин. Цитаты и афоризмы. Ненавижу слонов, такие сильные и такие послушные. Зеркало – это мой лучший друг, потому что когда я плачу, оно никогда не смеется. Я не был ангелом, но всегда стремился быть человеком. Ничто не вечно в нашем грешном мире, даже наши неприятности. День без улыбки – потерянный день. Искусство, прежде чем дать человеку крылья, чтобы он мог взлететь ввысь, обычно ломает ему ноги. Женщина может сделать миллионером любого мужчину-миллиардера. Самый огромный бриллиант – это солнце. К счастью, оно сверкает для всех. Младенцы и собаки – лучшие актеры в кино. Я ненавижу вид крови, но она течет в моих жилах. Способность думать, подобно игре на скрипке или рояле, требует ежедневной практики. Я верю, что могущество смеха и слез сможет стать противоядием от ненависти и страха. Только нелюбимые ненавидят. Улыбайся, даже если твое сердце болит. Улыбайся, даже если тебе больно. Когда я начала любить себя, я поняла, что при любых обстоятельствах я нахожусь в правильном месте в правильное время, и все происходит исключительно в нужный момент, поэтому я могу быть спокойна. Теперь я называю это уверенность в себе. Одно убийство делает человека преступником, миллионы убийств – героем. Все дело в масштабах. Все-таки жаль немого кино. Какое удовольствие было видеть, как женщина открывает рот, а голоса не слышно. Никогда не увидит радугу тот, кто все время смотрит вниз. Зеркало – мой лучший друг, потому что когда я плачу, оно никогда не смеется. Когда я полюбил себя, я перестал красть свое собственное время и мечтать о больших будущих проектах. Сегодня я делаю только то, что доставляет мне радость и делает меня счастливым, что я люблю и что заставляет мое сердце улыбаться. Жизнь – трагедия, когда видишь ее крупным планом, и комедия, когда смотришь на нее издали. Когда я начал любить себя, я прекратил пытаться всегда быть правым, и с тех пор я ошибаюсь меньше. Теперь я узнал, что это скромность.
Истина для глупцов то же, что факел среди тумана. Он светится, не разгоняя его. Жизнь – это пьеса, которую не отрепетировать. Поэтому пойте, плачьте, танцуйте, смейтесь и живите на полную катушку до тех пор, пока не упадет занавес и сцена не закончится, без всяких аплодисментов. Когда я полюбил себя, я понял, что тоска и страдания – это только предупредительные сигналы о том, что я живу против своей собственной истины. Сегодня я знаю, что это называется быть самим собой. Я верю, что могущество смеха и слез сможет стать противоядием от ненависти и страха. Чарли Чаплин. Сила нужна только в том случае, когда вы хотите сделать что-то плохое. В любых других случаях достаточно любви. В отличие от Фрейда, я не верю, что секс является определяющим фактором в комплексе поведения человека. Мне кажется, холод, голод и позор нищеты – гораздо глубже определяют его психологию. Твое обнаженное тело должно принадлежать только тому, кто полюбит твою обнаженную душу. Ум может беспокоить меня и даже сделать меня больным. Но когда я смог связать его с моим сердцем, он сразу стал моим ценным союзником. Я не нахожу в бедности ничего привлекательного или поучительного. Она меня ничему не научила и лишь извратила мое представление о ценностях жизни, внушив мне неоправданное уважение к добродетелям и талантам богатых и так называемых высших классов общества. Я верю, что могущество смеха и слез сможет стать противоядием от ненависти и страха. Мы набрали скорость, но замкнулись в себе. Мы слишком много думаем и слишком мало чувствуем. Алчность отравила души людей, воздвигла барьеры ненависти, привела нас к страданиям и кровопролитию. Отчаяние – это наркотик. Оно усыпляет ум к равнодушию. Одиночество отталкивает. Оно овеяно грустью и не может вызывать в людях ни интереса, ни симпатии. Человек стыдится своего одиночества. Но в той или иной степени одиночество – удел каждого. Когда я начал любить себя, я понял, что тоска и страдания – это только предупредительные сигналы о том, что я живу против своей собственной истинности. Сегодня я знаю, что это называется подлинность. Моя боль может быть причиной чьего-то смеха. Но мой смех никогда не должен быть причиной чьей-то боли. Не привыкайте к роскоши. Это грустно.
Жизнь без споров была бы очень скучна. Все, что живет, взывает к обсуждению. Я не боюсь клише, ведь вся жизнь и состоит из них. Мы же не просыпаемся как-то по-особенному. Все мы живем и умираем, принимая пищу трижды в день, влюбляемся и испытываем разочарование. Нигде нет больших штампов, чем в любовных историях, и это должно длиться до тех пор, пока к этому подходишь с интересом. Кто никогда не был ребенком, никогда не будет взрослым. В отличие от Фрейда, я не верю, что секс является определяющим фактором в комплексе поведения человека. Мне кажется, холод, голод и позор нищеты гораздо глубже определяют его психологию. Настоящий характер человека проявляется, когда он напивается. Не поддавайтесь отчаянию. Это наркотик, который делает с человеком самое страшное. Он делает человека безразличным. Только чокнутый может выжить в этом сумасшедшем мире. Не стесняйтесь себя. Не подчиняйтесь жестким и грубым людям, которые презирают и порабощают вас, которые указывают вам, как жить, что делать, что думать и что чувствовать, которые муштруют вас, относятся к вам как к скоту, как к пушечному мясу. Не подчиняйтесь этим бессердечным людям, людям-машинам с умами машин и сердцами машин. Вы не скот. Вы – люди. Счастлив тот, чьи дела и слава переживают его самого. Патриотизм – самое большое безумие, от которого когда-либо страдал мир. Жизнь – это пьеса, которую не отрепетировать. Поэтому пойте, плачьте, танцуйте, смейтесь и живите на полную катушку до тех пор, пока не упадет занавес и сцена не закончится без всяких аплодисментов. Писать о настоящей любви – это значит испытать самое прекрасное из творческих разочарований, ее невозможно ни описать, ни выразить. Провалы совершенно ничего плохого не значат. Нужно быть очень смелым человеком, чтобы с треском проваливаться. Чарли Чаплин. Цитаты и афоризмы. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.